Даже где-то присвоенный шансоном, где кем, а уж слов мы выдумывали. А исходно она звучала так, я только вариант там авторский, ну просто гитара, а я бы вас попросил представить себе дуэт поющего и такой лирической тубы. Ну, чтобы тубу изобразить, это здесь Мишенька Медведь должен быть, так сказать, но будет больше, может, напоминать валторну по высоте. Но, в общем, этот лирический, как его сказать, тубач, тубист, ну, в общем, этот, который с трубой, он должен едва дожидаться, когда же ему-то вот сейчас кончится куплет, и вот какой должен быть. И тогда, значит, вот такой зритель. Я что-то его вот так представляю, просто я делюсь вот этими, наверное, значит, предложениями к режиссеру, если будем это ставить. А песенка была простая такая. Ты знаешь, мать, ведь мне пора жениться. Я слишком много ем и мало сплю. А если сплю, то мне такое снится. Давай я, мать, травишек нарублю. Ты знаешь, мать, я нежный по натуре, но соблазнясь над девичью красу, возьму да и женюсь на первой туре. Давай я, мать, водички принесу. Боюсь я, мать, женюсь на слишком умной, она ж заучит всю твою родню. А мы с тобою, мать, народ не шумной. Давай я, мать, приемник починю. Ты знаешь, мать, вот я когда читаю про чувства из возвышенных поэм, я там